Всем доброго здоровья! Сегодня будет доработка канистры для приготовления топливной смеси от компании Штиль. Фирменные канистры. Эта канистрочка у меня уже больше 2 лет. И где-то через полгода начала скрипеть. Скрипеть жутко сильно. Ну ладно бы скрип. Так она еще и открывалась плохо. Приходилось очень большое усилие прилагать, чтобы ее открутить. Сегодня буду дорабатывать. По совету моего подписчика Романа Терпиловского, посоветовал мне в комментариях обработать резьбу шкуркой. Буду обрабатывать имеющейся под рукой наждачкой. Желательно, конечно, зерно поменьше. Ну вот у меня была такая 32H. Ну, мельче не нашел. Так, здесь у меня немножко осталось смеси. Эта жижа уже негодная. Сейчас она отстоялась какое-то время. На морозе немножко поскрипывает, но уже не так. Откручивается очень туго. Короче, летом было еще хуже. Вот такая вот беда. Не такая уж тут и большая резьба. Порядка 3 витков. Кручу от основного бачка, чтобы опилки не попали внутрь. В принципе, ее можно хорошо сточить. В конце все равно находится уплотнительное кольцо резиновое. Не даст проливаться топливной смеси. Попробую в круговую. Теперь по резьбе. Так, оторву-ка кусочек. Вот такими вот движениями внутреннюю резьбу пройду. Так, можно попробовать. Уже лучше. Уже намного лучше. Небольшие тормоза есть. Еще. Так, дошоркал я эту резьбу уже до такого состояния. В принципе, запас еще есть. Если в будущем начнет скрипеть, можно еще подрихтовать. Теперь закручивается вот так. Прям легко. Вот так. Все, меня все устраивает. Так что метод рабочий, метод хороший. Устанавливаю назад уплотнительное колечко. Все. Сидит плотно. Попробую вместе со смесью. Так, плотно, плотно. Проверяю. Все нормально. Не течет. Не капает. Все хорошо. Вот такая красота получилась. Моя благодарность моему подписчику. А если вам понравилось, лайки, комментарии, подписка. Всем добра. Пока.